Однажды в Кентаусском бассейне. Когда вся в зелени земля, вверху синеют небеса, приходят в гости к нам друзья из детства, солнце и вода. Люблю, ребят, той порой дружить я с солнцем и водой, еще на вышке, как хмельной, стоять, любуясь высотой, потом, отбросив пропасть страх, лететь, как птица в небесах, и вниз, кружась, на воду упасть, себе на радость и на страсть. И вот при этом восхищении увидел девушку вдруг я, как мимолетное видение, неслышно рядышком прошла. Такое стройное создание родиться может раз 100 лет. Поверьте, просто наваждение собой закрыло мне весь свет. Когда на 10 она встала и, сделав заднее сальто, уж из бассейна выплывала, тут сердце ёкнуло моё, и все вокруг в тумане скрылось. Исчезли люди, солнце круг, лишь только девушка кружилась, и небо синее вокруг. Потом зеленая волна, ломая девственную гладь, ее в объятия приняла, как дочку, любящая мать. И как царица лебедей из волн обратно выплывала, и ярко звездочка у ней во лбу на солнышке блистала. Вдруг окрик и звонок раздался. Мираж пропал, я оказался один, и больше никого, кто был, ушли уже давно. И больше до конца сезона не видел девушку я ту, лишь только вышка из бетона в надежду верила мою. Какая что была надежда, вам по секрету я скажу. Пройдет зима, наступит лето, я встречу звездочку свою. Как хорошо, ведь знаешь ты, когда сбываются мечты, как из-за облачной дали вернулась девушка мечты. Пришла, как вешний ветерок, в окно открытое ворвался, а в моем сердце уголек горел и разгорался. Большую красную луну мы вместе с ней встречали, на безымянную гору у города въезжали. Как на ладони видно с ней мерцанье городских огней. Средь звезд и городских огней сидели рядышком мы с ней. И вдруг нежданно с высоты упали вместе две звезды. Хоть был коротким их полет, он в памяти моей живет.